Что это у тебя там? Китенок. Такой маленький. Да. А почему он синий? Что? Почему синий? Не синий, фиолетовый. Фиолетовый? Да. Это наш город. Ага. Мы сейчас не на даче. А где вы? Нет, это такое фото. Будет как будто это наш дом в городе, Угу. а не на даче. А ты песенки знаешь какие-нибудь? Какие? Какие-нибудь? Знаю песенку «Поцелуй китенка». Спой, пожалуйста. Все, Спой песенку. все. Чего все? Вот. Все. А песенку спой, Настя. Нет, это есть такая очень хорошая, видишь. Вот. Все. Она и без слов, только с движениями, гляди. Да то что-то. Песен без слов не бывает. Бывает. Песня без слов — это музыка называется.